жители творит чудес. О, Яхве, Яхве, ты наш отец. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало и конец. Ты все держители творят чудес. О, Яхве, Яхве, ты наш отец. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало и конец. Ты все держители творят чудес. Аллилуйя, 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 слава Господу. Еще раз. Аллилуйя, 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 слава Господу. Яхве, Яхве, ты наш отец. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало и конец. Ты все держители творят чудес. О, Яхве, Яхве, ты наш отец. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало и конец. Ты все держители творят чудес. О, Яхве, аллилуйя, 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 слава Господу. Аллилуйя, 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 слава Господу. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало, все держители творят чудес. О, Яхве, Яхве, ты наш отец. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало и конец. Ты все держители творят чудес. О, Яхве, Яхве, ты наш отец. Мы ждем великой, могучей славы твоей. Ты Альфа и Омега, начало и конец. Ты все держители творят чудес. Аллилуйя, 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 слава Господу. Аллилуйя, аллилуйя. Thank you.
конец, и все держители творят чудеса. Яхве, ты наш отец, мы ждем великой могучей славы твоей. Бега, начало и конец, и все держители творят чудес. Аллилуйя, аллилуйя. Надежда! Аллилуйя!
я с утра, я с утра. И хвалою разбужу рассвет, разбужу. Вот успеха моего секрет. Рано, рано, рано встану я, встану я. Господа прославлю я с утра, я с утра. И хвалою разбужу рассвет, разбужу. Вот успеха моего секрет. Потому что знаю, говори, мы не зря в народе говорим. А кто с Богом рано встает, щедро Бог тому воздает. Как покой нам подавает, так и всю неделю проведет. А кто с Богом рано встает, щедро Бог тому воздает. Как покой шапок обойдешь, так и всю неделю проведешь. Рано, рано, рано встану я, встану я. Господа прославлю я с утра, я с утра. И хвалою разбужу рассвет, разбужу. Вот успеха моего секрет. Аминь! Рано, рано, рано встану я, встану я. Господа прославлю я с утра, я с утра. И хвалою разбужу рассвет, разбужу. Вот успеха моего секрет. Потому что знаю, хавери, мы не зря в народе говорим. А кто с Богом рано встает, щедро Бог тому воздает. Как папаша подавает, так и всю неделю проведет. С Богом рано встает, щедро Бог тому воздает. Как покой шабата пойдет, так и всю неделю проведет. Аллилуйя! Бог, мы благодарны тебе, что сегодня на этом месте ты собираешь, Господь, настоящих поклонников в духе истины. Аллилуйя! Открывай сердца, открывай наши сердца. Мы хотим славить Тебя, мы ожидаем Тебя. С ранней души ищет Тебя душа моя. Аллилуйя! Аллилуйя! Весь Израиль, единая семья. Аллилуйя!
Весь Израиль, единая семья. Весь еврей еврею брат. Весь Израиль, единая семья. Ведь еврей еврею брат. Весь Израиль, единая семья. Ведь еврей еврею брат. Один народ, сердце одно, и имя одно. Один народ, как один человек, Шма Исраэль Алейха. Принеси Богу жертву, хвалу подобающую. Он живет среди славословия своего народа. Если ты жаждешь Бога, скажи, как ты его любишь, как ты его ожидаешь. Аллилуйя! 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 Весь Израиль, единая семья. Ведь еврей еврею брат. Весь Израиль, единая семья. Ведь еврей еврею брат. Один народ и имя одно. Один народ, как один человек, Шма Исраэль Алейха. Один народ и имя одно. Один народ, как один человек, Шма Исраэль Алейха. Для тебя прославь его. Аллилуйя! Весь
Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Ведь евреи еврею брат. Теперь вы поете. Великая семья. Аминь. Аллилуйя! Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Ведь евреи еврею брат. Вы на семья. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Ведь евреи еврею брат. Еще раз. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Ведь еврей еврею брат. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Весь Израиль, единая семья. Ведь еврей еврею брат. Один народ и сердце одно. Один народ и имя одно. Один народ, как один человек. Шма Исраэль Алейка. Один народ и сердце одно. Один народ и имя одно. Один народ, как один человек. Шма Исраэль Алейка. Аллилуйя! Как Бог благ к боящимся, как Бог благ к любящим, как Бог благ к славословящим Его. Аллилуйя! Он ждет хвалы подобающей. Он ждет! Он ждет! Аллилуйя! Ремара на фара барабани. Аллилуйя! Веселятся небеса. Так стоит вовек Господь, возрадуется вся земля. Веселятся небеса, да, да. Веселятся небеса, так стоит вовек Господь, возрадуется вся земля. Веселятся, веселятся небеса. Небеса, царствует вовек Господь. Давай, давай! Возрадуется вся земля. Давай, давай! Море шумит, и поплакав свой. Море шумит, и то, что в нем. Море шумит, и поплакав свой. Море шумит, и то, что в нем. Море шумит, и поплакав свой. Море шумит, и то, что в нем. Море шумит. Ибо благ Господь, море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь, море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь, море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь, море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море шумит, и то, что в нем. Веселятся небеса. Да, да. Веселятся небеса. Царствует вовек Господь. Возрадуется вся земля. Веселятся небеса. Веселятся небеса. Царствует вовек Господь. Возрадуется вся земля. Небеса, веселятся небеса, сожует вовек Господь, возрадуется вся земля. Море шумит, море шумит, и поплакать Господь, море шумит, и то, что в нем, море шумит, и поплакать Господь, море шумит, и то, что в нем, море шумит, и поплакать Господь. Море шумит, и то, что в нем. Море шумит, ибо благ Господь. Море шумит, и то, что в нем. Море шумит, ибо благ Господь.
море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. И смеху Ашамаи, и смеху Ашамаи, и смеху Ашамаи. Скажи, как ты его любишь? Аллилуйя! И смеху Ашамаи. Аллилуйя! И смеху Ашамаи. Аллилуйя! И смеху Ашамаи. Бетаге Аре. И смеху Ашамаи. Аллилуйя! И смеху Ашамаи. И смеху Ашамаи. Бетаге Shamaim betagil aret. Iram hayam, iram hayam, iram hayam lo. Iram hayam, iram hayam, iram hayam lo. Iram hayam, iram hayam. Веселятся небеса, сошлет побег Господь, возрадуется вся земля. Веселятся небеса, веселятся небеса, сошлет побег Господь, возрадуется вся земля. Веселятся небеса, веселятся небеса. Царствует вовек Господь, возрадуется вся земля. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, народ и то, Божий! Что в нем. Аллилуйя! Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. Море вошумит, ибо благ Господь. Море вошумит, и то, что в нем. И смеху Шамаи, и смеху Шамаи. И смеху Ашамаи, бетаге аре. И смеху Ашамаи, и смеху Ашамаи, и смеху Ашамаи, бетаге аре. Один мой брат хотел прославить Господа. Один мой брат хотел прославить Господа и громко сказать «Аллилуйя», а потом хотел сказать «Аминь», и у него получилось «Алюминь». Пусть Бог благословит, откроет ваши сердца, откройте. Бог уже ждет, Он здесь, Он ждет вас. Аллилуйя! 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 Мы превозносим имя Твое, Господь наш Бог. Мы благодарим Тебя за это чудесное утро, Господь. Утро, когда мы, Господи, можем поклоняться, славить, веселиться, радоваться, Господь, в Твоем присутствии.
Мы благодарим Тебя, Бог наш, что Ты, Господи, здесь, что Ты милостив и благ нам, Господь. Аминь. Мы благодарны Тебе, великий и всемогущий, что Ты дал нам это чудесное время, время, Господи, совместного поклонения, Господь, в Духе Твоем Святом. Господь, слава Тебе. Мы уповаем на Тебя, Господь. Мы воздаем Тебе славу, Господь. Мы, Господи, знаем, что Ты есть наш Господь, Ты есть наш пастырь, и мы благодарим Тебя, Отче. Ибо Ты, Господи, Ты единый мой Бог, достойный славы, хвалы и поклонения. Ты Бог наш и Царь наш, который заботишься, Господи, о нас, который милуешь нас и благословляешь нас. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты наш пастырь, что, Господи, в Тебе мы, Господи, не убоимся зла. Мы не будем потеряны, мой Бог, но мы идем, Господи, сильно и вечно, Господь, двигаясь в Твоем направлении, мой Бог. Слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Аллилуйя! Ты отделен для славы Божьей, и Бог сегодня хочет явить Свою славу, и Ему нужно Твое сердце. Ему нужно Твое сердце, Он ждет Тебя. Аллилуйя, Дух Святой, прикоснись. Прикоснись сердцам, Господь. Дай Свой шалом, который превыше всякого ума. Аллилуйя. Однажды мы были на служении в Ильичевске, и мой брат Гена сказал: «Шаббат шалом». И мне пришло на сердце ответить ему: «Вовеки шаббат». Аминь. Шаббат вовеки. Пусть сегодня шаббат будет в ваших сердцах. Настоящий шаббат. Настоящий шалом, который превыше всякого ума. Аллилуйя. Слава Тебе, Ишуа. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Господь, Тебе. Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пожитях, к водам тихим водишь меня. Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Аллилуйя! Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и Твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, где бы ты ни шел, не убоюсь я зла. Всегда с тобой. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и Твой посох успокоят меня. Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Аллилуйя! Господь, Аллилуйя! Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Аллилуйя! Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы
Ты всегда со мной, где бы я ни шел. Не убоюсь я зла, твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Господь, ты пастырь мой, я ничего не буду нуждаться. Скажи ему об этом. Ты покоишь меня на злачных пожитях, к водам тихим водишь меня. Он ведет тебя к водам тихим. Господь, ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Аллилуйя. Ты покоишь меня на злачных пожитях, к водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Ты пастырь наш, Господи. Ты великий всемогущий. Мы благодарим Тебя, Отче. Благодарим Тебя, Бог наш и Царь, что Ты, Господи, заботишься о нас, об овцах Твоих. Мы благодарим Тебя, великий, что, Господи, у нас есть всегда пища. И пища духовная, и пища физическая. Мы благодарим Тебя, великий, что, Господи, всегда все у Тебя, мой Бог, есть для нас лучше. Ибо Ты пастырь наш, Ты заботишься о нас. Ты, Господи, милостив и благ. Аллилуйя Тебе. Тебе, Бог наш, слава. Тебе, Бог наш, честь. Поклоняемся, поклоняемся пред Тобой, Бог наш. Исповедуй! Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Страх приходит не от Бога. Страх — это то, что дает сатана. Бог дал нам духа усыновления, в котором мы не боимся, в котором мы взываем Ава, Отче. Мы славим Его. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят. Боюсь я зла, где бы я ни шел, ты всегда
Знаете, все это время, во все эти события, которые происходили в Украине, многие люди задавали мне вопрос, и здесь, и из-за рубежа. Они спрашивали, что будет с Украиной? И знаете, в это время в соцсетях было очень много различных выложено пророчеств. Я скажу вам честно, я не читал ни одного. Скажу почему. Я верю в пророчества, но я не люблю, когда люди спекулируют. Спекулируют событиями, которые происходят. Вы знаете, что бы ни происходило, мы должны верить, что Господь есть наш пастырь. Аминь. И ничего не случится со мною. Что бы ни происходило, Господь есть упование мое, Господь есть убежище. Я каждому человеку ответил, у Украины есть будущее. Аминь! Я каждому человеку, который меня спросил, я сказал, у нас есть прекрасное будущее. У тебя есть будущее. У тебя есть надежда. Украина призвана быть благословенной страной. Аминь. Потому что двери открыты для благовестия, для Слова Божьего. Многие люди продолжают приходить ко спасению. И это говорит только об одном. Не останавливайтесь. Продолжайте проповедовать Слово. Продолжайте проповедовать Евангелие. Помните, что ничего не может с вами случиться. Потому что Бог за нас. Аминь. Кто может восстать против нас? В конце концов, Писание говорит, что даже если тело наше погибнет, то наш дух и душа будут с Господом. Аллилуйя. Что может случиться с тобой или со мной, если Господь мой пастырь? Поэтому верь, что у нас есть чудесное, прекрасное, благословенное будущее. Пусть Бог благословит каждого. И давайте еще раз, знаете, с верою споем эти слова, где бы я ни шел. Аллилуйя! По-настоящему! Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой посох успокоит меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мною. Шел. Не убоюсь я зла. Ты мой Господь, ты мой пастырь, и я величаю тебя, я благодарю тебя, мой Бог, мой Царь, слава тебе, великий, великий, не боюсь я зла, не боюсь я ничего, потому что Господь мой Бог, Господь мой пастырь, Господь мой Царь, Господь мое убежище, Он мое спасение, Он моя защита, Он мой щит, и никто не может ничего сделать мне плохого, потому что Он мой пастырь. Ты пастырь мой, я бы в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, водам тихим водишь меня. Господь, ты пастырь мой, благодарность тебе за это утро. Мы говорим тебе, Аба, Бокетов Аба, доброе утро, Папа.
На этом месте мы пришли, чтобы слышать голос Твой, чтобы эти слова, они успокаивали нас, что Ты всегда с нами. И где бы мы ни были, каким путем бы мы ни шли, Ты всегда с нами. Когда мы, Господь, обращаем очи к Тебе, Ты с нами. Как вчера пастырь говорил, Он несет нас на Своих руках. Тогда, когда кажется, что только одни наши следы на песке. Когда трудно, нам кажется, что мы одни проходим эти трудности. Но Он говорит, я всегда с тобой. И где бы ты ни был, куда бы ты ни шел, какой бы тернистой дорога ни была, я всегда с тобой. Аминь. Шем Ишуа Машихейну. Амин. Амин. Thank you.